Вы очень правильно сказали, господин Шенц, что очень важно иметь соглашение о взаимной защите инвестиций. Я думаю, правительство наше в ускоренном порядке подготовит соответствующий документ. Вот рядом со мной сидит вице-премьер-министр нашего правительства. Он потомок этнических немцев Поволжья, которые были сосланы Сталиным в 1940 году в Среднюю Азию. Главная защита инвестиций вот в Средней, в Центральной Азии, я вам хотел бы сказать так. Некоторые думают, что надо вкладывать инвестиции в те страны, где вот 20-30 лет там правит какой-то правитель авторитарный или семья его правит, но дело в том, что когда инвестиции вкладываются под определенного человека или под определенную семью, то со сменой этого человека или этой семьи обычно начинается передел собственности. Мы поэтому сейчас делаем так, чтобы инвестиции в Кыргызстан, иностранные инвестиции, не зависели от президента Кыргызстана или от правительства Кыргызстана. Мы делаем абсолютно прозрачным процесс инвестирования и процесс предпринимательства в Кыргызстане. Вот, например, через 3 дня у нас в Кыргызстане будет проходить тендер на золоторудное месторождение Джеруй, которое содержит 100 тонн золота, и это золото очень легко добывается. Вот во времена бывшего режима это месторождение было продано за $5 США. 300 сомов в нашей валюте. Тогда $1 был 50 сомов. Естественно, были даны взятки руководителям страны. И когда власть поменялась, режим ушел, все это вышло наружу. Конечно же, лицензия была отозвана через суд. И это месторождение выставляется снова. Причем оно выставляется не как раньше, когда кто-то приходил, давал президенту взятку, премьер-министру и так далее. Эта лицензия выставляется на тендер, на аукцион. Кто заплатит больше всех, тот получит это месторождение. И тогда эту лицензию никогда никакая власть не сможет отобрать в будущем. То есть в Кыргызстане мы совершенно переходим на другой принцип работы. Мы хотим работать, как в Европе, абсолютно прозрачно, транспарентно, абсолютно открыто. И те люди, кстати, тендер на это месторождение мы уже пытались проводить год назад, ни одного участника не было, не верили. А 2-3 года назад ко мне приходили очень богатые люди и предлагали десятки миллионов долларов за лицензию на это месторождение. Я, конечно, сказал, что мы другая страна, мы будем работать по-новому, никто не верил, но вот сейчас этот тендер, 3 участника уже есть, и тендер состоится. То есть и богатые люди, пока, правда, с соседних стран, начинают верить в Кыргызстан, начинают верить в инвестиции в Кыргызстан и вкладываются в Кыргызстан. Почему мне очень близка вот эта тема бизнеса, инвестиций? Потому что я когда-то начинал как бизнесмен. Я открыл самую первую частную фирму в Кыргызстане, еще при Советском Союзе. Как только Горбачев разрешил, в 1989 году я открыл первую частную фирму в Кыргызстане. И я сделал очень большие деньги на книгоиздательстве. Тогда книги в советское время распределяли райкомы коммунистической партии. И их не было буквально. И мне удалось вот эту нишу найти, что нету книг, и печатать их миллионами. Я продавал книги в Москву вагонами, миллионами тиражи были. Представьте, кто занимается издательством, тот понимает, что уже 10 тысяч большой тираж. Я продавал миллионами, и каждая книжка несколько долларов. Конечно, тогда я очень много заработал. Но когда власти стали требовать с меня взятки и так далее, я не привык давать взятки, и я их никогда не брал и не беру. Естественно, я стал оппозиционером, и я отдал 20 лет на то, чтобы у нас была страна, в которой бизнесмену не надо давать взятки.
И моя главная задача, чтобы в Кыргызстане бизнесмен чувствовал себя как рыба в воде. Это главная задача. И мы этого добьемся. Вот у меня осталось еще 2 года и 8 месяцев работать президентом. Мы добьемся того, чтобы бизнесмен у нас был защищен в Кыргызстане, инвестор, бизнесмен, инвестор, чтобы были минимальные налоги и как можно меньше проверяющих. Даже сегодня у нас, в принципе, налоги довольно низкие. Налог на добавленную стоимость у нас 12%, налог на прибыль 10%. И количество проверяющих, конечно, мы будем уменьшать. Уже и генеральный прокурор страны проводила совещание на тему о том, что надо как можно меньше проверять бизнес. То есть, если вы придете к нам честно, без взяток, законным путем, то вы сможете развернуть у нас очень хороший бизнес. Тем более, на самом деле, вот как сказал господин Шенц, мы становимся хорошей такой ступенькой для того, чтобы войти в рынок таможенного союза. Там 200 миллионов. У нас всего 6 миллионов рынок, но мы становимся таким форпостом для вхождения в рынок таможенного союза, в рынок России, Казахстана и Белоруссии, 200-миллионный. И при этом мы имеем, конечно, намного больше преимуществ, чем они. Во-первых, у нас абсолютно свободная конвертация валюты, свободный вывоз, завоз валюты. И у нас, я могу похвастаться, все-таки более-менее устойчивая валюта. Сегодня я могу об этом твердо сказать. Вот за последние месяцы евро потеряла к доллару, по-моему, около 20%. Наша национальная валюта была 5 лет назад где-то $1 50 сомов плюс-минус несколько сомов. Сегодня она $1 где-то 61-62 сома. То есть мы за 5 лет тоже потеряли 20%. Но это за 5 лет. Например, белорусский зайчик за последние 3 года потерял в цене в 5 раз, опустился в 5 раз. Ну, рубль, вы сами знаете, тенге. Кроме того, уровень коррупции у нас, конечно, на порядок ниже, чем в этих странах, и будет еще ниже. И защита, на самом деле, даже если нет соглашения у нас с вами, в отличие от этих, наверное, стран, но на самом деле в Кыргызстане вы будете намного более защищены, поверьте мне. И очень правильно было сказано господином Шенци о шелковом пути. Есть доктрина, вот, когда был у нас в гостях председатель КНР, господин Си Цзиньпинь, и дома у меня он был, мы разговаривали об этой доктрине. Это его доктрина, она будет реализовываться, создается специальный банк, и Бог даст, будут созданы такие, построены новые магистрали, соединяющие Китай с Европой. В том числе мы очень продвинулись на переговорах по строительству железной дороги. Если эта железная дорога в Кыргызстане будет построена, то путь из Китая в Европу будет короче на 1000 километров. На 1000 километров. Хотя уже не дожидаясь железной дороги, мы уже построили одну дорогу из Китая через Кыргызстан, через юг Кыргызстана. И сейчас мы достраиваем уже вторую дорогу, очень хорошую, через север Кыргызстана в Китай. И время на грузовике, на транспортном, на каре, на тыре из Кыргызстана в Китай сейчас будет занимать где-то 4 часа из Бишкека в Китай. Кроме того, вы знаете, что очень поднимается вопрос энергетики в мире. Например, есть такие страны, как Пакистан и Индия, которые даже за деньги не могут купить электроэнергии. Бывают отключения, ну, в Пакистане постоянные, но даже в Индии в прошлом году отключалась половина Индии из-за нехватки электроэнергии. И сейчас Всемирным банком принято соответствующее решение, выделены деньги на строительство линии электропередач из Китая, из Кыргызстана. Кыргызстан, далее идет Таджикистан, и далее чуть-чуть задевает Афганистан, уголочек, в Пакистан. То есть электроэнергия с рек Кыргызстана
и Таджикистана будет поставляться в Пакистан и Индию. Предварительно они готовы покупать подписанные договора по 15 центов, да, по-моему, минимальная цена. И гидроэнергетика становится очень выгодным местом для инвестиций в Кыргызстане. Тем более потенциал наших рек использован буквально на 10-15%. Хотя проекты есть на строительство ГЭС, еще советские проекты. У нас очень мощные горные реки, в то же время очень узкие, которые очень быстро перекрывать. И наши реки, конечно, ждут инвесторов. Вы знаете, гидроэнергетика чем хороша? Вкладываешь один раз, строишь, а потом 50 лет турбина. Вот то, что построено в советское время, 40 лет турбина крутится, и мы получаем электроэнергию. С сегодняшними технологиями, я думаю, будут турбины крутиться и по 100 лет, и это будут очень выгодные инвестиции. И меня, конечно, больше всего удивило то, что в Европе, как я смотрю, изучая язык и так далее, новости, в том числе Евроньюз, и меня очень удивило, что многие люди отдают в банк деньги и при этом доплачивают банку за то, чтобы он хранил свои деньги. Есть такая ситуация, да? Ну. Конечно, для нас это удивительно, потому что наши бизнесмены мечтают, чтобы можно было получить в банке кредит под, хотя бы под 10%. Это кредит в долларах или в евро. И я считаю, что вложения в банковскую сферу в Кыргызстане были бы супер выгодны. И здесь присутствует председатель нашего национального банка, он на все соответствующие вопросы ответит, почему бы не собраться какой-то группе бизнесменов, не открыть хороший банк. Тем более, я думаю, и многие деньги большие с той же России, из Казахстана к нам начнут перетекать, потому что все-таки мы в этом таможенном союзе будем, конечно, такой очень открытой, очень прозрачной и супердемократичной страной по отношению в какой-то мере к ним, наверное, в том числе я имею в виду в валютном режиме, в экономическом и в других режимах работы инвесторов и предпринимателей. То есть, вы знаете, при желании можно найти очень много точек для вкладывания в Кыргызстан. Я, например, тоже, я же говорю, я бывший бизнесмен, и самые большие прибыли, профиты получаются в такие немножко смутные времена. И если мы с удовольствием вам подсказали бы, где можно заработать деньги, причем честным путем, вкладывая честно и в честные направления деятельности. И поверьте мне, как бывшему бизнесмену, что на сегодня Кыргызстан по сравнению со всеми, мне кажется, нашими соседними странами, это страна, где можно безбоязненно вкладывать и где можно спокойно жить. И самое главное, даже менталитет. Если вы, конечно, наш город, наша столица, это не Вена совсем, но жить там тоже очень комфортно, а сама страна очень напоминает Австрию, потому что, например, у вас горы занимают 70% территории, у нас 85% территории, и наш, например, горнолыжный курорт, который, практически мы деньги и не вкладывали, он как есть, он сегодня включен в десятку лучших курортов горнолыжных баз у Форбса. И мы были бы рады, если было бы желание вкладываться и в развитие в туризме в Кыргызстане, потому что одна деталь, Кыргызстан сегодня сделал безвизовый въезд для многих стран Европы, практически для всех стран Европы и других стран. Это тоже только Кыргызстан. Другие страны нашего региона трудно заехать, а может быть и выехать. У нас не требуется виза. Если вы решили поехать в Кыргызстан, вы просто покупаете билет и спокойно летите в Кыргызстан. То есть совсем другая страна в этом регионе. И для тех, кто хочет заработать, мне кажется, Кыргызстан сегодня это то, что надо. Да, у нас, наверное, нет запасов нефти и газа, хотя кто его знает, надо поискать. Никто по-настоящему не занимался.
Я помню, как-то мне говорил бывший министр нефти и газа, и СССР еще, что если поискать, то, в принципе, в Кыргызстане есть и газ, и нефть. И много чего есть. И ждут многие месторождения своих исследователей, своих поисковиков. И главное, если брать электроэнергию, конечно, для нашего населения все равно она кажется довольно дорогой, хотя мы сохраняем 700 киловатт-часов для населения, это 1,2 цента. 1,2 цента. А для промышленников мы сейчас сделали где-то 3 цента. 3 цента. 3 цента, я думаю, это, в принципе, дешевая электроэнергия. И у нас, конечно же, есть рабочая сила. Наши рабочие очень ценятся в той же России, Казахстане. И самое главное, у нас очень высокообразованное население, очень грамотные люди. Поверьте мне, у нас 51 или 52 университета, в котором, например, сейчас учится 250 тысяч студентов. Население у нас около 6 миллионов человек. Около 6 миллионов человек. То есть кому работать. И я думаю, есть интересные проекты. Конечно, ждут инвесторов. И самый главный показатель, почему можно вкладываться в Кыргызстан. Вот если поедете по нашим соседним странам, там, конечно, построены мраморные города во многих столицах. В той же Белоруссии и в соседних азиатских странах. Но это строит государство за счет бюджета. У нас в Бишкеке в прошлом году и позапрошлом году рост строительства где-то на 25%. Причем это вкладывают частные предприниматели. Государство ни копейки не вкладывает. То есть частный бизнес поверил в свою страну. И частный бизнес вкладывает деньги. Рост строительства на 25%, конечно, это солидно. И еще один показатель напоследок. Часто говорят, что Кыргызстан – это нестабильная страна, а надо вкладываться в страны, где абсолютно тихо. Но когда, да, в нашей стране, в Кыргызстане, мы идем, скажу честно, по вашему пути, по пути демократии, по европейскому пути. У нас разрешены митинги, у нас свобода слова, там на улице могут отругать президента Кыргызстана только так и кричать об этом во весь голос. И у нас митинги, там, где можно, не надо ни разрешения, ничего, проводятся часто митинги, пикеты, но я бы сказал, что это у нас признак демократии. Там, где годами, десятилетиями нет митингов, в итоге все это кончается арабской весной. В итоге все это кончается арабской весной, взрывом. У нас Кыргызстан больше похож на такую горную реку, которая шумом идет на равнину и по пути шумит, конечно, но это мощная прозрачная вода, это очищение, это вода, которая идет на равнину. И вы знаете, вот эти болезни, мы свою арабскую весну прошли 2 раза, в 2005 году, в 2010 году. И я могу сегодня честно сказать, последние 10 лет мы ждали не весну, обычно мы ждали, что будет очередная какая-нибудь большая демонстрация или, не дай бог, там переворот или митинг. Впервые за 10 лет, и в этом году я ждал просто весну. И я знаю, теперь мы будем ждать просто весну, потом ждать просто осень, потому что мы самые трудные годы оставили позади. Поверьте мне. Я это точно вижу, я это знаю. Это показывает и последние события в Кыргызстане. И, конечно, вот такой момент мы хотели бы, чтобы к нам начали приезжать те, кто близки нам по духу, по менталитету. Мы хотим, чтобы, конечно же, чтобы Кыргызстан шел именно по пути демократии, по пути построения светского государства. И в этом плане мы очень ждем инвесторов, да и просто друзей
из Европы. Если вы не хотите вкладывать инвестиции и деньги, не надо. Просто приедьте, посмотрите на Кыргызстан. Вам очень понравится, очень понравится страна, тем более визы, ничего не надо. И если вы побываете у нас один раз, я думаю, вас потянет побывать и второй раз, и третий раз. У нас на самом деле очень красивая страна. К сожалению, мы еще сами плоховато работаем, это тоже честно, мы любим покричать. У нас, если встретятся два киргиза, два из них себя чувствуют умнее президента, ну такая страна. Это тоже здорово, потому что очень большая энергетика у людей, очень большая энергетика у людей. Но я вам одно скажу, я иногда рассказываю эту байку, особенно иностранным гостям. Говорят, когда Бог раздавал землю раздавал всем народам на земле, и киргизы, мы немножко ленивые, киргиз проспал этот момент. Всем народам землю дали, а киргизу не дали. И киргиз пришел последний, ну, выспался, пришел и стал плакать. Там, о май год, о Боже, там, дай мне землю, как мы будем без земли. И Бог сжалился и подарил киргизам кусочек земли, который оставил для своей дачи. Это Кыргызстан. Побывайте у нас, это прекрасная, красивая страна, это дача Бога. И народ у нас, конечно, очень хороший. И у нас народ такой, что готов перетерпеть любую трудность экономическую. Самые трудные годы, но народ, который не терпит несправедливости. Очень добрые люди, очень приветливые, которые поделятся последним куском хлеба. И поэтому очень толерантные. У нас вот где-то почти 90% населения у нас мусульмане, но у нас я, например, уже не вижу на улицах хиджабах или там черных накидок. У нас женщины с открытым лицом. У нас даже имамы в церквях, хочу повторить, которые, вот даже в прошлом году была у них мода одеваться по-арабски, пакистански, начиная с главного муфтия, у них тоже что-то проснулось, они стали одеваться или в костюмы светские, или в нашу киргизскую национальную одежду, потому что и здесь мы нашли свой путь, чтобы не возвращались исламские страны в Средневековье, что один путь – это демократия, образование. Это путь, который вот нашли вы. Я думаю, мы тоже найдем этот путь. Я знаю, что и Австрия прошла очень много лет тяжелого, трудного пути и с ошибками, и с находками. И Бог все-таки, в конце концов, вознаградил нас. Я думаю, что и мы нашли свою дорогу. И, конечно, в этой дороге, если будут хорошие попутчики, да еще если будут помощники, конечно, нам было бы легче идти. И я в заключение хочу сказать только одну свою мечту. Я сегодня ее озвучил на встрече с президентом вашей прекрасной страны. Мы вспомнили слова Меркель о том, что Европа должна быть от Брюсселя до Владивостока, и слова Путина о том, что Европа должна быть от Лиссабона до Владивостока. И я добавил, хорошо бы, чтобы, если бы она была еще и до Бишкека, потому что в Бишкеке тоже живут люди, у которых менталитет чисто европейский, которые выше всего ставят свободу. Потому что главная беда, конечно, вот того радикализма в религии, который мы иногда наблюдаем, это то, что это было и здесь, в средние века, когда люди какую-то религию ставят выше Бога. Бог должен быть выше религии, а не религия или священники, имамы выше Бога. Потому что однажды, я вот недавно встречался с исламскими имамами, говорю, однажды на земле не будет ни церквей, ни мечетей, потому что земли не будет. Вы знаете, ученые говорят, что где-то в течение максимум миллиарда лет не будет самой земли. То есть не будет ни ислама, ни христианства, ни мечетей, ни церкви, но Бог-то останется. Поэтому нельзя ставить какую-то религию выше Бога, какая бы она ни была. Надо ставить Бога выше любой религии. И надо ставить человека
его достоинство выше всего, видимо. Поэтому мы выбрали эту дорогу, наша страна Кыргызстан. Мы, конечно же, очень рассчитываем на вашу страну, потому что все мы... Почему мы так уважаем и любим европейские ценности? Потому что все мы воспитывались на этих ценностях, и с детства мы зачитывались, например, тем же австрийцам Стефаном Цвейгом, мы зачитывались теми же немецкоязычными писателями, такими как, начиная от Гёте, кончая Максом Фришем. И, конечно же, мы все наслаждались в детстве и Моцартом, и Бетховеном. И сегодня в звуках вашего гимна я узнал Моцарта. Знаете, это не только ваши ценности, и это и наши ценности. Поэтому мы ждем вас. Я думаю, что вы найдете прекрасную страну, вы найдете прекрасных друзей в Кыргызстане. Мы ждем вас.